ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ലല്ല <laughs> Да, действительно, мой первый класс был очень-очень давно. Уже больше 40 лет, поэтому я с трудом восприним... припоминаю те события. Вот я уже помню середину школы, класс 4-5, и дальше уже отчетливо. Но я думаю, что мои впечатления в 70-м году были такие же волнующие, как и сегодняшних первоклашек, потому что действительно это... Они еще не понимают этого, но это первый перелом в их жизни. И в этот момент взрослые должны делать все для того, чтобы детям запомнился этот момент их изменений в жизни, первых серьезных изменений в жизни. И я хочу сказать, что несмотря на все трудности, которые у нас финансового характера с платежами в этом году, происходят, все-таки мы подготовили все школы до нового учебного года, и я сегодня... Хочу с удовольствием отметить, что в первую очередь плечо подставили наши родители, потому что без их помощи, без их весомого вклада в ремонт помещений, в ремонт школ, мы бы, конечно, с этой задачей не справились. Не справились. И сегодня я нахожусь в 22-й школе. Это очень большая школа Курского микрорайона и вообще нашего города. С удовольствием хочу отметить, что школа подготовлена в первую очередь с точки зрения отопления школы вот на протяжении предыдущих лет здесь были достаточно большие проблемы. Но вот в прошлом году и в этом году мы сделали ремонты, которые позволят нашим детям учиться в этой школе в тепле. И, к сожалению, мы из-за, опять же, трудностей с прохождением платежей, мы не успели подготовить актовый зал. Но самые большие и самые трудозатратные работы были выполнены и совсем чуть-чуть осталось, чтобы эта школа получила, ну, скажем так, актовый зал европейского формата. писать, читать только трошки. Мне все говорят, что я красивый. Я хочу дуже-дуже идти до школы. Веселое настроение одноклассников увидел. Буду стараться учиться получше. Сумно. Все это уже станет першим звонок. Буду скучать. По друзьям, по школе, по учителям, по всем скучать буду. Сьогодні зранку сонце таки пробило хмари, і це також добрий знак. І сьогодні я хочу сказати те, що справи, які розпочати в цей день, завжди будуть успішними. Хочеться вірити, також що також буде із новим навчальним роком. Принаймні ми, ми дорослі, зробили все, що від нас залежить, для того, щоб перебування школярів та вчителів в закладах освіти міста Суми, було комфортним. Вітаю також нашу малечу і хочу сказати, що переступив поріг школи це ваш перший важливий. Крок в житті. І я хочу, щоб він був успішним і він буде успішним. Тому що за вами наше майбутнє. І саме ці школяри, які прийшли сьогодні в перший раз до школи, я маю надію, приведуть нас, нашу країну і наше місто, в Європу осінь ніжно розпустила фарби кольорів і до школи запросила нас маленьких першачків. У мами квіти у руці, а в мене ранець, кида теплі промінці, вересень рум'янець і ведуть стежинки нас, світлий світлий в перший клас. Не хвилюйтесь, мама, тато, буду знати, я багато. Я по вас не підведу, школу з радістю піду. А завітру частина ЕЦО, кого не Анатолієва. Також прошу вітати. как-то сложно так это. Вот ваш класс. Седайте, вы уже вместе свои знаете, не? Нет. Так, седайте за парты, девки, седайте. На третьей. Пустите.